Несколько слов о проекте. Этому проекту год. Впервые он был презентован в этом зале год назад. И в этом году мы проводим его второй раз. Мы планируем несколько модернизировать деятельность этого проекта. Планируем сделать на его основе постоянно действующую площадку для PR-комьюнити финансового рынка. И предполагаем, что в 2013 году данный проект будет иметь следующие этапы. Первый этап мы в начале февраля месяца подведем медиа-итоги года по банковскому и по инвестиционному рынку. Потом ежеквартально, в апреле, в июле, в октябре и, соответственно, опять в феврале уже 2014 года мы будем проводить рабочие встречи, сверять часы и говорить о квартальных результатах. И раз в месяц мы планируем проводить методологические семинары, на которых будем обсуждать специфику медийной работы банков в разрезе одного конкретного имиджевого направления. Несколько слов о методологии. Я напомню, что... В рамках этого проекта мы определяем банки и инвестиционные компании, которые показали максимальные статистические результаты присутствия в СМИ, и их мы классифицируем как гиганты резонанса. А также мы Анализируем качество резонанса и классифицируем победителей в этой опции как эстетов резонанса. Хочу сделать акцент на том, что в основе нашей методологии не лежит никакой рейтинг, что ну то есть пункт номер один, это не рейтинг, это анализ объективных фактов. Как... Что касается рынка инвестиционных компаний то структура презентации будет выглядеть следующим образом. Вначале э, хотелось бы рассказать об основных общих трендах динамики инвестиционного рынка по сравнению с предыдущим годом. Затем выделить э, лидеров общей медиа-активности, как по качеству, так и по количеству резонанса, э, наиболее динамичные компании и лидеров среди компаний, среди спикеров по, по отдельным тематическим направлениям и отраслевую структуру представленности инвестиционной компании в средствах массовой информации. Что касается тематической представленности инвесткомпаний в украинских СМИ в сравнении с прошлым годом, мы выделили шесть наиболее активных тем в разрезе которых, которых упоминались исследуемые компании. В частности, это фондовый рынок, отраслевая аналитика, макроэкономика, продажи, рынок долговых обязательств и госрегулирование. Здесь мы видим следующие тенденции. Во-первых, что касается фондового рынка, по-прежнему данная тема лидирует среди общей представленности инвестиционных компаний. То есть аналитики, как правило, обращают внимание на динамику рынка акций, фондовых торгов, обзоры рынков как зарубежных, так и украинских. Однако наблюдается отрицательная динамика в долевой представленности данного блока в сравнении с предыдущим годом. Более чем на 10 процентных пунктов упала данная представленность. В принципе, это связано, во-первых, как с сокращением количества участников торгов, так и к примеру, по данным НКЦБФР с начала года на 9% уменьшилось количество участников торгов, торговцев. Ну, последние яркие примеры мы можем вспомнить уход альфа капитала с украинского рынка, а также Ренессанс капитал Украина, который отказался работать на отечественном фондовом рынке непосредственно. Также тенденция сокращения объема торгов на фондовых биржах в связи с ростом неопределенности дальнейшего развития макроэкономического как в Украине, так и за рубежом.